Друзья, есть в наличии у нас вот такой вот поддон, масляный картер на газель с двигателем Cummins 2.8. Это оригинальная деталь. Так вот она выглядит, без отверстия под датчик этот, как он, подогреватель. Вот, оригинальный, с прокладкой, все уже вставлена прокладка здесь. Вот эти вещи, ни для кого не секрет, что в аналоговых поддонах их надо проверять, здесь вот где-то сифонит, из-за этого потеря масла, давление масла. Вот, поэтому берите только оригинальные вещи. Ну, кто-то экономит, там, берут аналоги. Поэтому в наличии, в принципе, как аналоги есть, так и оригиналы. Все, пишите письма в WhatsApp в описании.